Хотя скрипит. Сегодня мы будем играть в Warcraft. Это уже 6-я серия. Так. Ну, у меня тут появилась такая идея, знаете ли. Сейчас. Получим подарок. Нет, не надо. У меня идея в том, что сейчас я выращу быстренько его, вот этого мелкого. Нет, кабан не нужен. Мелкого выращу. После этого пойду вместе уже с ним. Все вместе пойдем. А блин, одни кабаны, что ли, тут? Что тут кабаны сейчас так развелись так? Что ж так много-то? Зайцы, наконец-таки, то, что надо. Зайцы, наконец-таки. Заяц. Зайчик, вас давно хотели мы. Давно не брали. Нам зайцы нужны как раз таки. Слушай. Угу, идем далее. Да, вот так и буду таскать. Жаль, что нельзя другим сказать, чтобы они типа взяли тоже в зубы. Да блин, ебаный я олень. Когда надо мелкой живности 0. Когда не надо ее дофига. Кстати, в прошлой серии мы, не победили этого древнего лосяша. Еще раз, как нам надо было. Скунсы. Ну, хоть что-то хорошее. Так, давайте я этого отнесу. Он погрызанный? Нет, не погрызанный. Ну, то есть у нас один целый есть. Прекрасно. Сейчас он поест. Это что у нас мальчик? Кстати, напишите, как следующего назвать волчонка в этой стае. Так. И там сколько уже? Санс. Ну, я буду коротко Саня называть. Санек. На. На. Там не травлю. Вы что поели? Понятно зачем. Эти, потому что жарут их. На. Так. Давайте. Валим ее. Нет! Не съедите. Конечно, там еще зайцы. Кстати, сейчас поест. Я хочу взрастить. И чтобы когда мы оленя, лося будем валить, он, детеныш у нас, поесть. Как бы 20 еды так вперед, но особого желания нет. Так. Кстати, прокачки. Силу мы прокачаем. Ну и давайте еще силу. Здесь. Ну все. Погнали. Сейчас, не на оленя еще, конечно, но... Сколько у Сани? 40, 50. Что там произошло? Реклама. Что реклама выходит прям, когда я играю. Ну, вот бегу, представьте, если бы я за оленем от оленя убегал. Не от оленя или кто, без разницы.
кого-то мега там сильного убегал, а после этого прибегает, реклама начинается. Это был бы фейл века. На. Все, взял. Есть белку. Хорошо, что тут только детеныш может есть. Ну и я. То по эти две злодейки съели. Кто-то. Енот, скунс. Заяц. Так, получается ему еще 15 дается. Сейчас, если мы ему либо скунса, либо кого-то такого притащим, то он уже наестся. Так, вблизи. А вблизи что-то там есть. Надеюсь, скунс или енот. Нет, зайца. Ну ладно, зайца все равно. Мне сейчас лень искать выпуску. Чё вы говорите? Ну я ж нажимаю эти кнопки. На. Нет. Не смейте. Кушайте хоть кушай. Все, нормально кушай. То эти едят. Мы несем тебя, а они съедают все. Буквально по пути съедают. Издевательство. Такое чувство, будто бы я забучусь, как мать больше всего. А не эта мать. О! Енот только сейчас полоску не видел. Нет. Да блин, чё я не могу взять? Боже мой, ненавижу. Как бы, вот я их потом посажу. Отлично. Все, теперь можно его брать с нами на охоту, да? Ну, по идее. По идее, сейчас... Да, все. Древнего лосяша все бегом. Ну, можем по пути заяц победить чуть-чуть. Для всех остальных. На, заяц. Все. Мелкий. Настолько медленно бежит. Ё-моё. Как же мы его будем кормить такими темпами? Ну. Нет. Да блин. Ладно. С лосем как-то подумаем. О, Алиса. Алиса или Алиса? О, Алиса. Так, мелкий. Интересно, где ты только добежит? Я откушу. Где он? Ой, только сейчас добежал. Лиса тут уже протухла на 99%. Поел. Ешь. Быстрее давай. Все. О, так сколько? 30%. Ну, погнали на древнего лосяша. Что сказать? Древний лосяш — это и задание, то есть для перехода на следующую локацию. И мелкому столько еды, что ему и не снилось в самых сладких снах.
Так что быстренько сейчас его победим. Думаю, минут 15 хватит в этот раз. Хоть его прокачиваем, ну, 15 минут хватит. Так. Белки. Ну чё, сейчас зарегеним энергию. Быстренько. Прошлый совершил я раз. Мы не смогли победить древнего Саша победить по одной лишь причине. Из-за того, что у меня время вышло. Сейчас времени должно быть достаточно. Все, сейчас... А он что, тоже типа будет пытаться его ударить? Ага, бежит. Да, интересно так. Хоть что-то сможет. Он что, будет просто тоже бегать по кругу? Ой, мелкий бегает за нами. Если мы ставим. Так, сейчас после этого. После этого сносим ему еще. Ну, еще 3000. Еще 1000. После того, как снимем одну. Вторую сносим. Ну и все. Останется одна, которую мы уже добьем. От того, что я буду опять бегать по кругу. Босс, короче, не такой вот и сильный босс. Просто надо знать тактику против него. И иметь хорошую скорость. Иначе ты будешь от него еще и отрываться. Главное, чтобы не слишком хороший, поэтому если будешь отрываться от этого момента. Ну, короче, ладно. Хорошо, что мне все эти ачивки не надо будет, допустим, за лесу выполнять. Там же есть вариант играть за лесу. Вот. Пока что у меня только лев активирован. Сейчас волк фактически. Ну, вот. Да, мелкий. Да сколько еды сейчас может достаться. Он просто будет здесь стоять с нами. За нами он бегает же тут, ну, сидит по кругу просто нет. Мы даже, возможно, до 5. Может, нам всего 2 захода понадобится, не отрицаю сейчас. Очень хорошо его сейчас валим просто. Может, 1, может 2 захода нам. Кабанюша не надо. Ага. Мне надо быстрее энергию регенить. Кстати, ребята, напишите в комментариях, какие тут есть какая-то разница в характеристиках у животных. Ну, имеется в виду в характеристиках у игроков животных разных. Все, погнали. Древний лосяш. 2000 все же смог зарядить? Все же атаковал владелец. Ну ладно. Ладно, мы его все равно хорошо пробиваем, поэтому это будет быстро. Ну. А я пока что не знаю. Ну, сейчас мы, в принципе, его 2-й раз хвалим вообще за все это время. Это босс 20 ранга, как тут, ну, 20 уровня. Мы 23-го. Ну, точно больше 20-го. Нет, ну, я 23-го. Есть, которые наша стая больше просто 20-го. 20-го. Так. А есть, которые, конечно, меньше. Но все равно. Интересно, почему надо обязательно останавливаться при атаке? Так.
Так. Я думаю, даже оставить 15 себе энергии, чтобы убегать. Потому что все равно я смогу это сделать. Сейчас мы будем с ним до утра сражаться. Ну, мы ему уже 900. Сейчас уже носим до 500. Ну, короче, мы его сейчас и вынесем такими темпами. Если, конечно, я продержался еще чуть-чуть, то мы бы его уже могли спокойно вынести сейчас. Но так как у меня сейчас скоро будут проблемы с энергией, ага, чуть-чуть отбегаем на всякий. Хорошо, что он слишком далеко не может отбежать. И мелкий сейчас в ночи помогает ориентироваться, где лось. Что я так близко подошел? Вот. Потому что он не успевает за нами, а остается сосед практически. Так. Ну что сейчас? Все, погнали. На. Сейчас нам еще 2000 дадут, это будет очень хорошо просто. 2000, это будет, так сказать. Босса очень выгодно валить здесь. Сейчас, особенно для нас, потому что у нас уже такие уровни, что бегать за мелкой добычей бесполезно. Как-то. Особенно, ну, только когда мелких взращиваешь, и они не могут уйти из логова. Это единственное. Ну или что-то в этом духе. Когда просто бежишь, так, ты лапой, и все. И повалили. Ладно. Короче, нам уже осталось ему 1500 снести. Даже меньше. Ну, короче, лосяш очень слабый босс. Интересно. Боссы только вот так и будут всегда бегать по кругу. Ну, есть только такая тактика. Конечно, я могу попробовать потом другие тактики. Я думаю, что для следующих животных прокачиваться, я думаю сделать так. Взять, когда у меня, допустим, я хочу волка максимально прокачать. И на, добили. Он сразу на следующий этап перешел. Это насколько? 4000 дали. А потому что еще квест мы выполнили. Мелкому столько. Ой, боже мой. Я просто удивляюсь. Это топово было. Это была самая моя топовая идея. На один уровень апнется. Это была просто топовая идея его сначала откормить, а потом с боссом идти. Это просто гениальная идея. Моя самая гениальная идея. Можно сразу читать сундука. Раз сундук. Два сундука. Топово просто. Ага, разблокируйте питомцев. Разблокируйте скины. Ну, 4 скина. Питомцы
я буду разблокировать его очень не скоро. Очень не скоро я его разблокирую. Но мы идем на следующую локацию. Ладно, я на этом оставлю интригу на следующую серию, чтобы вы зашли на нее обязательно. И в следующей серии мы пойдем на локацию этого. На зимнюю локацию. Не забывайте лайки. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал, заходите на мой канал и на канал моего друга StyleGD. Но я хочу сказать, ребята, подпишитесь и поставьте колокольчик, чтобы не пропустить, как и мы пойдем в тундру, следующую локацию. Пожалуйста, это для меня очень